Здравствуйте, батюшка Михаил. Вот смотрите, вот этот вот крест, про который я вам говорила, и еще один крест, они начали кровить в ночь с воскресенья на понедельник. Но те фотографии, которые я вам присылала, там прям видно, да, свежая кровь. Тут она уже запеклась, уже засохла. Но что самое интересное, кровили они ежедневно, начиная где-то с вечера, где-то с 7 вечера и по нескольку раз, то есть в течение вечера и ночи, да, ну где-то, то есть по 2-3 капли могло выступить. Это первые 3 дня было так по капельке, а потом на 4-й вот как-то очень много получилось. Сейчас я покажу. Иверская тоже вот так пробила. Вот, сейчас я уберу вспышку. Не знаю, как лучше. Вот, то есть кровь, да, тут нарисованные, то есть изображены на иконе, там буквально 3-4 капельки, но вот видно, да, что подтеки кровавой настоящей крови. Мне кажется, на фотографии лучше видно, можно приблизить. Тут как-то, ну. И на ранке, то есть была еще одна капелька крови, но она отвалилась, то есть засохла и отвалилась. Сейчас покажу еще кресты. Вот еще один крест, я вам его фотографию не присылала, потому что тут уже как бы, ну, тут совсем мало было, всего 1 день. И вот по капельке сразу на руках и на ногах. Ну, уже засохло, я не знаю, уже так плохо видно здесь. Если сможете разглядеть, то как бы вот. Ну, на ногах больше видно, да? На руках уже почти не видно. Это значит, что у дочки вот этот крест над кроватью висит, и он тоже закровил. То есть как бы у сына в комнате, у меня с дочкой. И как бы мой крест большой, и сына крест закровил, и вот дочкин тоже маленький. Ну, как бы он с ладошку где-то вот даже меньше, да? Размером вот так, если примерять, да, поменьше. Вот, и вот этот вот большой мой крест тоже кровил. Вот они вот который первый я вам показала, и вот эти вот, и вот этот большой, они кровили ежедневно. И еще была иконка распятия, но сын ее унес к бабушке, что поехал на выходные. Не могу представить ее сейчас. Но самое интересное, что случилось, ну это прям вообще фантастика. Вчера мы почитали Акафист с сыном ночью Казанской Богородицы. И иконка была вот это распятие маленькое с нами железное. И потом, значит, после того, как мы уже почитали Акафист, он уже пошел лег спать. Я еще почитала Акафист с Мелдриком Эфесским. И когда я зашла к нему в комнату его благословить уже на ночь, смотрю, а иконка чистая. То есть эта железная икона с распятием, она ее как будто почистили. Крови вообще совершенно не было, и даже следов от нее никаких не осталось. То есть она просто куда-то испарилась. А вот эти как бы остались капли. Но все-таки на фотографиях лучше видно, да, там свежая кровь, тут как бы уже так, уже засохла, и уже сколько дней. То есть со вчерашнего дня, вчера они уже не кровили, то есть они кровили с ночи, с воскресенья на понедельник, и в среду, это был последний день, то есть со среды на четверг был последний день. Вот такие вот интересные истории. Ну и про батюшку Ионикия обещала рассказать, что у нас знакомая ездила одна к батюшке Ионикию, который в Чихачево, да, живет. Значит, он сказал, ну мы живем в Калининградской области, и он сказал, что мы будем как бы жители Калининградской области первые мученики. То есть нас всех очень, калининградцев, верующих, очень интересует этот вопрос. Что же будет с Калининградской областью, потому что много очень пророчеств о России в целом, да, мы как бы немножко оторваны от России, в центре Европы находим, в центре Европы, и про нас никто ничего не говорил, поэтому нас всех очень волновал этот вопрос, и в итоге вот женщина, наша знакомая, поехала, и вот он ей вот такой дал ответ. А еще хочу упомянуть, что в июле месяце одна женщина тоже, которая бывает откровение от Бога, но она не здесь живет, она живет в Казахстане. И я была удивлена, конечно, очень сильно, когда услышала ее свидетельство, потому что как бы я вообще сомневаюсь, что она знает, где этот Калининград, где он находится, что он вообще такой существует. И значит, ей тоже было свидетельство о том, что святой являлся и говорил, что в первую очередь что-то будет в Калининграде.
То есть она призывала всех калининградцев на покаяние, говорила, что что-то будет в Калининграде, что ей не сказали. И вот батюшка Ионикий сказал, что мы будем первые мученики, а что конкретно, так никто ничего не говорит. То есть никакой конкретики, что же все-таки нас будет ждать. Ну, видимо, что-то нехорошее. То есть все мы должны подготовиться к страшным временам, молиться, каяться, видимо, и ждать, что же все-таки будет. Еще батюшку Михаила вспомнила тут одну историю тоже про батюшку Ионики. Женщина, которая, это уже другая женщина, которая ездила тоже к батюшке, но это было лет, наверное, больше 5 лет назад, довольно давно. И она тоже, когда к нему приезжала, стояла она в храме, там у них юродивая одна есть, не знаю, как ее зовут, но это мамина подруга ездила туда. Не знаю, как зовут эту юродивую. И, значит, она все плакала, возле нее стояла. И женщина это поворачивается и спрашивает: ну что ж ты плачешь? Она говорит: не едь туда, не возвращайся, то есть в Калининград. Там будет так страшно будет. И она говорит: ну как я не вернусь? У меня же там семья, дети, муж. Она говорит: не возвращайся, оставайся здесь, купи квартиру. Ну, в общем, уговаривала ее переехать туда, перевести туда свою семью, в общем. И женщина это отказалась, наша знакомая. И вот, а она, юродивая, всю службу плакала возле нее, стояла и говорила, что там будет так страшно, вы себе даже не представляете. Вот. А потом, когда у батюшки тоже спрашивали, тогда еще давно, несколько лет назад, тогда он не очень охотно говорил про Калининград. Он говорил, что там будет очень страшно, но очень быстро, а в России будет менее страшно, но как бы подольше. Вот такой был ответ. И вот сейчас уже, когда недавно ездила, уже другая наша знакомая, вот буквально несколько месяцев назад, он сказал, наверное, даже не больше 2, я вот точно не помню, сколько прошло времени, месяц-два, наверное, прошло. Вот, и сейчас он уже сказал, что вы, говорит, будете первые мученики в Калининградской области. Вот так вот. Батюшка Михаил, здравствуйте еще раз. Вот у нас новое чудо, да, вот эта иконочка, про которую я говорила, с которой стерлась, да, кровь. И вчера в ночь, с субботы на воскресенье, в эту ночь сегодняшнюю, значит, у нас стерлась кровь из моего креста. Вот. С дочкиного, сейчас покажу. С дочкиного вот тоже стерлась. Вот, посмотрите. Ну, тут чуть-чуть возле ножек осталось совсем капелюсика. Вот. Мой вообще чистый. Иверская тоже полностью очистилась. То есть все это вот за одну ночь у нас случилось. Причем, как бы мы ушли на молитву, и вот мы когда пришли молиться, сын уже ночью, я дочку уложила, и когда стали на молитву на ночную, первое заметили на моем кресте ушла кровь только с ручек, то есть начисто как будто ее стерли. И потом, спустя какое-то время, но при нас ничего не происходило. То есть, если там куда-то отлучались, вот дочка проснулась ночью, пришлось к ней отойти, потом возвращаюсь, а тут уже на ножках тоже ничего нет уже. И, значит, и у сына тоже. Но он сначала начал стираться, то есть большинство стерлось, да, вот большие капли стерлись, и осталось вот так вот. Ну и сын тут взмолился, говорит: Господи, оставь мне хоть чуть-чуть крови. И вот единственное, у него только осталось, а у всех начисто вообще все чистенькое везде, все кресты чистые.